du soleil, pas de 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 МТБ Дробар. Этот тип велосипедов сейчас очень набирает популярность в России, оно и понятно. Совместить лучшее от шоссейного и горного велосипеда, сделав упор на проходимость. И сегодня как раз в обзоре у меня велосипед из премиального сегмента МТБ Дробар Kona Sutra ULTD. Начнем по классике с позиционирования. Для тех, кто не знает, что такое МТБ Дробар, сейчас немножко проясню ситуацию. МТБ — это mountain bike, то есть по-русски горный велосипед. А Дробар — это шоссейный руль или руль-баран. То есть если мы сольем вместе два этих термина, то у нас получится МТБ Дробар, горный велосипед, адаптированный под шоссейный руль. Большинство данных типов велосипедов поставляются с ригидной вилкой или жесткой вилкой, также называйте, как вам больше нравится. И сюда есть возможность поставить амортизатор. Здесь стоит внести небольшое уточнение. Уже после съемки обзора мне стало интересно, и я решил поискать конкретную модель вилки, которая подойдет этому велосипеду. Высота ног у ULTD 430 мм, и максимально подходящая амортизационная вилка под эту высоту RockShox Rudy XPLR с ходом подвески 40 мм и высотой ног 435 мм. Геометрия незначительно изменится, но вы получите большую мягкость и комфорт. Что касается конкурентов, то в бюджетном сегменте одним из ярких представителей является Schultz Boys Don't Cry. В среднем ценовом сегменте это Pride Rocks Tour Dirt, а в высоком ценовом сегменте велосипед, который, к сожалению, не продается на территории России, это Breezer Radar Expert Pro. Если первые два игрока, грубо говоря, адаптированы больше под туризм, то Kona и Breezer, они все-таки больше тяготеют именно к спорту. Об этом нам говорят множество вещей. И конусный рулевой стакан, достаточно длинный передний треугольник, короткий вынос, наличие дроппер-поста и трансмиссии, ориентированной на спорт. Но давайте обо всем по порядку. Теперь переходим к моему самому любимому, а именно к геометрии. Но прежде чем я назову цифры, хочется упомянуть, что у Kona Sutra ULTD просто огромное количество ростовок. С 48 по 58. Это целых 6 вариантов размеров. И это на один больше, чем у Marine Four Corners, который всегда славился своей размерной линейкой. И для простоты восприятия я переведу шоссейные значения числовые в буквенные МТБшные, для того, чтобы вам было проще воспринимать, какая ростовка вам подойдет. 48-я ростовка — это у нас размер XS, 50-я ростовка — это размер S,
52-я ростовка это размер М, 54-я ростовка это размер М/L, то есть это такая промежуточная ростовка, если вам М-ка немножко маленькая, а L-ка чуть-чуть велика. Ну и, соответственно, 56-я и 58-я ростовка это L и XL соответственно. Теперь поговорим про цифры. Трейл-вилки у нас 78,9 мм. Провис каретки у нас отличается от ростовок к ростовке. То есть с 48 по 52 провис каретки у нас 74 мм, а с 54 по 58 провис каретки 72 мм. Ну и длина перьев 445 мм. Длина колесной базы в усредненном таком размере М, да, или в 52 размере 1081 мм, что миллиметр в миллиметр совпадает с М-кой Marina Four Corners. Поэтому перед нами чистокровный туринг, просто с немного более МТБшной геометрией. Вы должны учитывать, что здесь сильно ниже каретка, потому что у МТБ у них провис каретки находится где-то в районе 65 мм, здесь в маленьких ростовках вообще 74, это крайне много. Трейл-вилки у МТБ тоже больше, он всегда находится в районе там 95 мм. А длина перьев у МТБ вообще 425, там 430. Остановимся поподробнее на фреймсете. Он у нас выполнен из дважды-батированных хромолибденовых труб сплава 4130. Но вы спросите, а чем же он отличается от вдвое более бюджетных аналогов? Сейчас как раз разберемся. Первое и самое важное — это свой сплав Kona хромоли. Благодаря этому Kona смогли отказаться от антикоррозийной обработки рамы и вилки без каких-либо негативных последствий. Второе — это конусный рулевой стакан. Он у нас увеличивает торсионную жесткость. И второе, что он нам дает, это возможность установки амортизационной вилки с коническим штоком, которых сейчас становится все больше и больше. Третье — это зазоры под покрышки. Сюда спокойно встает резина с размером 29 на 2,4 дюйма. Информацию по зазорам вы как раз можете сейчас лицезреть на экране. Идем далее. Пожизненная гарантия. Очень важный пункт, но, к сожалению, Kona нигде не разъясняет, сколько живут их рамы, каков жизненный срок их хромолибденовых рам. Если мы берем общемировую практику, то это 5 лет гарантии, что, в принципе, довольно-таки неплохо. Для меня стало откровением, когда ребята из Kona Russia сказали, что у всех велосипедов бренда, при условии регистрации на сайте, реальная пожизненная гарантия. То есть гарантия длиной во всю вашу жизнь. Если вы, используя велосипед по назначению, умудритесь сломать его там через 15-20 лет, то вам бесплатно по гарантии поменяют раму. Сервис — мое почтение. Что у нас по боночкам? Все любят боночки, и об этом остановимся тоже поподробнее. Начнем с переднего треугольника. Здесь нас прям порадовали. У нас идет сверху на верхней трубе еще две, получается 4 боночки. На подседельной трубе 2 боночки. И на нижней трубе еще 2 боночки. Под передним треугольником тоже 2 боночки. Здесь очень хорошо организовано внутрирамное пространство, и вы сюда можете спокойно сшить классическую полноразмерную сумку на заказ без стропа вообще. И этот велосипед будет выглядеть крайне привлекательно. Также стоит упомянуть, на верхней трубе под Fuel Tank есть у нас 2 боночки. Вы сюда можете купить какой-нибудь офигенный Fuel Tank от Apidura, и он тоже у вас будет без строп. То есть велосипед изначально уже задуман и продуман по то, чтобы вы использовали здесь дорогой байкпакинг, дорогой и красивый байкпакинг. Точно так же у нас и с вилкой. У нас тут идет 4 боночки, и на чем хочется остановиться поподробнее, что Kona одни из немногих, кто делают одну вот эту вот бонку сильно-сильно смещенную вниз к центру оси колеса. Соответственно, мы можем установить эникейджи, и груз в этих эникейджах максимально низко. Чем ниже у нас центр тяжести, тем более управляемым становится велосипед, что тоже крайне приятно. Что сказать по поводу заднего треугольника? Здесь у нас нет никаких изысков, у нас только обычные классические бонки под задний багажник. А так как перья у нас идут 445 мм, что достаточно много, вы спокойно можете сюда установить багажник и без проблем использовать боковые сумки.
плавно переходим к навесному оборудованию. Начнем по классике с велосета и с покрышек. Втулки у нас здесь от фирмы Формула. Спереди стандарт 100 на 12, сзади 142 на 12. Отличные втулки, мне они очень понравились, несмотря на то, что многие говорят, что эта фирма не очень качественная. Не знаю, с ними все супер. Обода у нас здесь от фирмы WTB. У них очень длинное название, не буду его произносить, выведу текстом на экране. Самое главное, что вам нужно про них знать, это то, что они двойные, не пистонированные и подготовлены под бескамерное использование. Покрышки у нас здесь Maxxis Rack & Race 29 на 2,25 дюйма. Отличные, просто офигенные покрышки. Они очень мягкие, даже на самом высоком давлении. И просто суперски гребут на всех типах покрытий. На асфальте, на гравийке, на размытых грунтах, на сухих грунтах и даже на песке. С ними никаких проблем не было вообще. Супер то, что Kona уделили этому такое пристальное внимание, потому что покрышки, они дают, грубо говоря, половину ощущений от всего велосипеда. Идем далее. Вынос у нас здесь Kona Road Deluxe длиной 50 мм и подъемом 6 градусов. Ну, все как бы в традициях МТБ. Очень короткий вынос для более такой резкой управляемости, более спортивной управляемости. Руль у нас Kona Road, и все параметры этого руля мы уже измерили. И сейчас вы можете их как раз наблюдать на экране. Переходим далее. Дроппер-пост. Самое интересное, что многих вообще интересует. К сожалению, ребят, я не эксперт по дроппер-постам, и это первый велосипед с такой приблудой, который я, в принципе, тестирую. Работает он классно. Для того, чтобы продавить дроппер-пост, вы просто зажимаете на левом дуале лепесток, и он у вас либо поднимается, либо вы зажимаете лепесток, надавливаете на сиденье, оно опускается. Не было никаких проблем за неделю тестирования с тем, чтобы дроппер-пост как-то подспускал или то, что он как-то просаживался в дороге. Нет, с ним все супер. Единственное нарекание, которое есть к этому дроппер-посту, даже точнее сказать не к самому дроппер-посту, а именно к длине рубашки, потому что люди, которые уже купили этот велосипед, отмечают, что не хватает все-таки 20 где-то сантиметров для того, чтобы с комфортом этот дроппер-пост установить. Также тут у нас есть регулировка под высоту, то есть мы можем открутить вот эту вот крышечку фиксирующую, и внутри у нас есть специальная проставка, которая имеет небольшую регулировку, и в зависимости от того, в какое положение вы эту проставку поставите, у вас будет зависеть высота подседельного штыря. Что сказать по поводу седла? Это до боли знакомое седло ВТБ Вольт. Единственное, что можно о нем упомянуть, что оно очень узенькое, оно идет всего 125 мм в ширину, тогда как обычно на большие ростовки ставят сиденье там 135 мм, даже иногда чуть шире. Если вы, например, катались до этого на более широких сиденьях, то это сиденье покажется вам слишком узким. При этом к нему нет никаких претензий по удобству, хотя это в принципе все очень субъективно, но лично для меня ВТБ Вольт это очень удобное сиденье, и я на нем проехал не 1000 километров. Тормоза на этом велосипеде установлены SRAM Rival, это дорогие гидравлические тормоза, работают они на доте, идут по стандарту Flat Mount. Сравнивать их с механикой достаточно глупо, потому что они в любом случае будут тормозить намного-намного лучше, и они офигенные. У них отличная модуляция, они классно зажимают колодки, и с ними вообще не было никаких проблем. Классные, дорогие гидравлические тормоза. Трансмиссия на этом велосипеде практически вся по кругу стоит SRAM Rival 1, за исключением системы шатунов. Но давайте обо всем по порядку, и все-таки хочется начать с дуалов. Многие спрашивают, удобны ли они. Да, они удобные. За счет вот этого вот большого подъема, где у нас спрятан бачок с тормозной жидкостью, взаимодействовать с ними одно удовольствие. Удобнее ли они, чем Shimano? Ну, скорее всего, нет. Я думаю, здесь примерный паритет будет. И то удобно. Что будет кардинально отличаться, так это управление. Если мы на Shimano привыкли управлять и лепестком, и поворотной тормозной ручкой, то здесь тормозная ручка, к сожалению, не поворотная. Все манипуляции с переключением передач осуществляются всего лишь одним лепестком. Система шатунов у нас здесь SRAM NX с 36 звездой и кареткой на 73 мм. Задний переключатель SRAM Rival. Кассета у нас 1142.
И цепь у нас тоже идет от SRAM, 11-скоростная. В принципе, вся эта трансмиссия работает просто офигенно. Не сравнится вообще ни с одной бюджетной системой. Ни с Shimano Alivio, ни с Shimano Sierra, ни тем более с Microshift бюджетным. Хотя Microshift по ощущениям очень близок, но все равно качество переключений у SRAM чувствуется, что оно более резкое, более четкое, более точное и, скорее всего, более надежное. Завершили с техническими характеристиками. Вы, в принципе, уже поняли, что это такой очень спортивный и заряженный велосипед. Но что, если вы хотите сделать его более туристическим, например, таким как Pride Rocks Tour Dirt, либо Schultz Boys Don't Cry? Вам нужно заменить всего несколько комплектующих. Первое, от чего вам стоит избавиться, это от дроппер-поста, потому что он, в принципе, вам на дальниках не нужен, а если он выйдет из строя, то вы, грубо говоря, останетесь без седла, что будет очень неприятно. Второе, что хотелось бы заменить на этом велосипеде, это сиденье. Оно офигенно удобное, но очень узенькое. На дальниках вы устанете на нем ехать, и под стиль велосипеда сюда бы офигенно подошел кожаный Brooks B17, например. Велосипед выглядел бы очень стильно, очень дорого, и это прибавило бы плюс 100 очков к комфорту вашей пятой точки. Потом, если позволяет все-таки ростовка, лучше было бы поставить сюда более длинный вынос. Если вы загружаете велосипед спереди и выезжаете на бездорожье, на размытые грунты, у вас могут на коротком выносе появиться резкие завалы при поворотах, что очень аварийно, очень травмоопасно, можно упасть, особенно если вы катаетесь на контактах. Чтобы этого избежать, нужно поставить более длинный вынос, управление будет более стабильным, более предсказуемым и более комфортным. Ну и последнее, что хотелось бы здесь заменить, это руль. Да, он офигенный, он широкий, сюда может поместиться большая сумка, там даже баул на 16 литров сюда отлично встанет, но у него достаточно короткие дропы, и у него очень маленький флэр. У туристических рулей обычно идет большой разворот, у них кардинально отличается посадка на нижнем хвате задуала и в верхнем хвате. Это помогает менять посадку во время езды для того, чтобы у вас не уставала, не затекала спина, не болели руки, чтобы вы чувствовали в целом себя комфортно. С этим же рулем у вас разница между нижним хватом, между верхним хватом и хватом задуалы практически отсутствует. То есть вы будете примерно ехать все время в одной и той же посадке, что не очень хорошо. Если у вас начнет болеть спина или болеть руки, то вы это никак не измените. Поэтому лучше сюда поставить, может быть, более узкий руль, но чтобы он был более туристический, чтобы у него были развернуты нижний хват, и чтобы у вас кардинально менялась посадка в каждом из этих хватов. Ну, в принципе, это все. Все остальное не требует вообще никакой замены и отлично себя проявит в велопоходе или велопутешествии. Прежде чем мы подведем итоги, хочется сказать о последних двух вещах. Это вес и цена велосипеда. Вес велосипеда составляет 13,5 килограмм. Это нормальный вес, учитывая, что здесь у нас хромолибденовый фреймсет, достаточно тяжелая обода, широкие покрышки и дроппер-пост. Это нормально. Вот. Цена велосипеда на момент публикации обзора, без учета скидок и акций, 247,5 тысяч рублей. И это, конечно, очень дорого, особенно для российского покупателя. И теперь хочется как раз плавно перейти к итогам. Что это вообще за велосипед такой получился? Его, наверное, стоит назвать спортивным МТБ дроп-баром. При выборе этого велосипеда, да, то есть если вы являетесь целевой аудиторией этого велосипеда, вы должны желать 3, грубо говоря, вещи от него, да, это хромолибденовый фреймсет, это топовая трансмиссия, которую практически не нужно менять, и возможность рассекать на нем на трейлах, участвовать в каких-то, может быть, гонках типа Tour Unite или Нерпа рейса. В общем, этот велосипед, наверное, такой, знаете, топчик для бреветов, для трейлов и с возможностью на нем путешествовать и ездить в походы. Стоит ли он своих денег? Если Kona предлагает его за такие бабки, то, скорее всего, он стоит этих денег. Люди, которые его покупают, я думаю, вообще абсолютно не смотрят на это. Они знают то, что они покупают топовый велик, и то, что им ничего не нужно будет здесь менять.
И, соответственно, они хотят вот вышеперечисленные критерии. Они хотят хромолибден, они хотят спорт и они хотят надежность. Вот этим людям этот велосипед подойдет, и они будут им довольны. Если же вам нужно будет откладывать там 5-6 своих зарплат для того, чтобы купить этот велик, ну, поверьте, не стоит. Присмотритесь к более бюджетным аналогам. Спасибо большое за просмотр. Ставьте лайки, пишите комментарии, понравился ли вам этот велосипед, купили бы вы его себе, или если вы не купили, напишите, что вы взяли взамен. Вот. Спасибо большое за просмотр и всем пока!